скандальной истории Джонни Деппа и его старыми финансовыми агентами засверкало имя сестры актера. Известно, что у знаменитого актера Джонни Деппа продолжаются разборки с его бывшими финансовыми менеджерами. С февраля этого года мировая кинозвезда судится с управленческой компанией, которую актер обвинил в мошенничестве и некомпетентности, в результате чего потерял около 25 миллионов долларов. В ответ на заявление Деппа, The Management Group, далее ТМГ, молчать не стали и подали ответный иск. В заявлении они указали, что актер не выплатил долг в размере 5 миллионов долларов за услуги и, помимо этого, обвинили его в сильном расточительстве. В результате жуткого конфликта кумиру многомиллионной публики пришлось выставить на продажу 5 своих собственных домов. Но недавно появились новые подробности скандала. В разговоре между ТМГ и Джонни появилось имя его сестры Кристи. По словам сотрудников компании, актер мог и не подозревать о том, что должен им что-то, а вот его родственница знала и молчала. При этом она оперировала деньгами звезды пиратов Карибского моря и тратила их на ветер. Менеджеры компании, занимавшиеся финансовыми вопросами Деппа, заявили, что знали об этом факте, но молчали, так как его сестра их запугала. К слову, сотрудница ТМГ Джанин Риберн перечислила самые большие траты сестры Деппа. В них входили свадьба дочери, отдых и постройка бассейна у своего дома. Будем надеяться, что у Джонни все наладится. Подписывайтесь на мой канал и следите за новостями шоу-бизнеса вместе со мной.